Сегодня на республиканском конкурсе «Безопасное колесо» юные инспекторы соревнуются в знании правил дорожного движения, умении оказать первую медицинскую помощь и ориентировании на дорогах. Их действия оценивают сотрудники республиканской госавтоинспекции. В этом году в соревнованиях участвует рекордное количество сборных. После пройденных районных этапов побороться за звание лучших юных инспекторов Северной Осетии съехались ребята со всей республики. Приветствие участников, девизы команд и творческие представления. Так начался конкурсный день. Главная цель у нас это безопасность, обучение детей безопасному поведению на дорогах, потому что в течение года мы проводим очень много мероприятий в школах, дошкольных учреждениях. Практически в каждых классах бывают наши представители Министерства внутренних дел с учителями, с Министерством образования в первую очередь, общество автомобилистов, которые принимают участие в различных акциях. И все это направлено на то, чтобы детей подготовить к взрослой жизни, именно поведению на дорогах. В финал прошло 15 команд. Свое мастерство они показали сразу в нескольких категориях. Среди них фигурное вождение велосипеда, ориентирование в автогородке и творческий конкурс. Все ребята долго готовились к соревнованиям, изучали значение дорожных знаков, правила поведения водителей и пешеходов на дороге. Это большой опыт, которого нет даже у некоторых взрослых. Мы очень долго готовились к этим соревнованиям. Узнали много новых знаков, правил дорожного движения для взрослых. Нам это очень пригодится в жизни. Учились, запоминали, долго готовились. Сегодня мы потратим все свои силы на нашу победу, чтобы занять первое место. Организаторы подготовили много сюрпризов. Перед юными инспекторами выступили республиканские байкеры, а военнослужащие показали внутреннее устройство БТР. Ребята увидели и боевое оружие – гранатометы, пулеметы и автоматы Калашникова. Первоначальные знания правил дорожного движения, они должны не только на теории знать, но и на практике, сами демонстрировать это. Видеть, когда сами проезжают на велосипеде, они более доходчиво понимают, представляют себе, как это должно выглядеть в реальной жизни. И не допускать тех нарушений в реальной жизни, которые они, возможно, могли допустить. По итогам первенства жюри определило лучшую команду, которая представит республику на всероссийских соревнованиях. Организаторы уверены, подобные конкурсы помогут сократить количество ДТП с участием несовершеннолетних. Ирина Дзабаева, Борис Сопоев, Осетия ТВ.